Скажи, будь ласка, чи можна відрізнити справжнє кохання від простої закоханості? Не знаю, на самом деле, как. Ни разу не любил. Вот такое горе у меня. Закоханість і справжнє кохання – это... Э, ну, это одно и то же. Просто когда любовь проходит, любовь проходит. Люди говорят, что это закоханность, но любовь была. Это проверяется годами. Нельзя сказать, что ты вот влюбился в человека, ты его безумно любишь. Нельзя. Это проверяется отношением, как ты относишься. Не того, что ты даришь цветы, там, угощаешь девушку, приглашаешь кино, а как ты поступаешь. Очень просто. Отличается это все. Когда это любовь, это просыпаешься утром с мыслью о человеке, засыпаешь ночью с мыслью о нем. Когда ты влюблен, ты просто ждешь звонка, ты ждешь встречи. Влюбленность это мгновенное чувство, когда ты испытываешь какую-то симпатию к человеку. А любовь это на всю жизнь. На всю жизнь. Вот. Для меня так. Влюбленность это короткое что-то. Ну, то есть, там симпатия какая-то. Когда тебе человек очень сильно нравится, тебе кажется, что ты его любишь. Но по-настоящему это не так. А большая любовь, это как у меня. Мне мой парень не нравился. А потом я очень сильно его полюбила.